You see here is... uh, собственно, в этом проекте он показывал этих бюрократов глазами жителей этой страны. То есть камера на уровне глаз и сама, сама композиция сделана так, что, собственно, это тот бюрократ, которого видит человек, когда приходит в офис к этому чиновнику, которого видит житель этой страны. И показывая таким образом бюрократа, он показывает, как мы боремся, собственно, с каждый день, каждодневная борьба с высшей политической силой. Потому что все равно в нашей жизни очень много бумаг, которые мы должны заполнять, которые мы должны предоставлять. И в этот момент человек входит в их кабинет, и начинается вот эта вот конфронтация чиновника, политической силы и местного жителя, простого человека. Россия не была самой проблематичной страной в этом отношении. Самый, самый тяжелый для получения бумаг был Китай. A big difference in Русская часть проекта снималась в Томске, и там была особенно видна разница между городом и, и селом. Потому что некоторые биографы он снимал в городе, и это были довольно стандартные, довольно похожие на бюрократы на других любых, а те бюрократы, которые были в селе, собственно, те люди, которые, которым он чувствует жалость и сочувствие, потому что это действительно, например, эм, милиционер сельский, это человек, у которого нет никаких возможностей выполнять свою работу, у него нет никаких средств для того, чтобы ее выполнять, и он даже может понять, если бы он был коррумпированным милиционером, потому что действительно его жизнь очень-очень тяжела ситуация в россии то есть получается что россия хуже чем там какие-нибудь арабские страны мне кажется на самом деле совершенно прекрасным вот этот вот э, импозантный мужчина который занимается борьбой с наркотиками при этом у него висит бог марли и фотографии детей мне кажется это здорово когда человек сохраняет в себе возможность э, немного абстрагироваться от своей работы и во всем находить немножко юмора я бы вообще на самом деле всем этим людям посмотрела бы в глаза тет-а-тет э, -а -тет. И здесь есть абсолютно невероятные фотографии, которые больше нигде никто не увидит. Например, чиновник из Ибири, чиновник из Йемена, с абсолютно пустыми шкафами, у него нет ни бумаг, ничего. То есть, по сути, он ничего не делает, он просто представляет собой власть.